Все, включай. 2014. Выпей. Сегодня ровно ляжет карта, братка. Западные короли у трона рэпа по 20. Я не привык много, когда надо одеваться. Одесский юмор-тур, заставляя брусьям яйца маться. Этот трек ухом как свая чику. Ты за попу трогаешь, а после ты уже кончита. Мистер Бито, выпей оле. Как там дела на поле боя после полугода молчания? Теперь основа, вот что вам отвечу. Кораблик напускаешь, а мы душу тебе полечим. Ты так устал за это время, оскол лечит, а снизу к дверям караван, все добром набито. Бесплатно, если ты со мной полностью согласен. Тогда я поторчим ровно без равногласий. Я из Одессы, оттуда где волны по берегу стучат, какие у вас на районе гоняют мерины. Детишки мэров или бизнесменов. Но тачка не спасет тебя от члена малого размера. Я ненавижу пон, когда торчит из-под рта язык. Таким бы поделить на два куска. Судьба, 21 век ушатанный на бок. Современный лад, когда бутылка украшает стол. Такие бести поступают регулярно. Мой верблюд приносит на твои колонки в караване много радости. Садить, расслабься, ты спешишь. Ну вот и все, бери стаканчика, два братиш. Бери стаканчика, два братиш. Йоу. И выпей с нами. Салам.